Огромное удовольствие видеть такое большое количество разных счастливых детей со всей области. В этом проекте будут участвовать более 500 детишек э, из детских домов. Особенность э, нашего проекта э, заключается в том, что этим сейчас занимаются не профессиональные люди, а группа единомышленников. Эти люди, патриоты России, они любят свою родину и они хотят э, показать э, всему городу что мы вместе. У нас должна сложиться традиция того, чтобы это такие мероприятия ежегодно проводили. И это, в принципе, вклад всех каждого из вас, который сделал этот проект. Дорогие друзья, этим праздником мы хотим начать добрую традицию встречаться вместе с вами как одна большая семья и делать доброе и важное дело под эгидой таланта и творчества, объединять вместе детей и взрослых самых разных народов. Ведь наша Донская земля славится своими многонациональными традициями. А, именно в этот момент хочется верить в чудеса, хочется верить в то, что действительно мы вместе, неважно откуда, неважно у кого какая судьба, когда мы объединяемся, когда у нас есть... Большая светлая цель. Всегда хочется поверить в чудо. Приятно смотреть на детей, приятно смотреть на радостные улыбки тех, кто на самом деле ценит настоящий вкус праздника. И Новый год – это замечательная возможность, чтобы действительно постоянно оставаться с детским сердцем в тех делах, которые делаются. И я хотел бы им еще пожелать много-много здоровья организаторам. Дай Бог здоровья им в будущем году. Очень здорово, что это мероприятие провели люди разных национальностей, разных, разных конфессий. Все дети, они свои, чужих детей не бывает. Я хочу, чтобы все дети жили в семье. Мы уверены, что благодаря нашей поддержке в нашей стране будет процветающая семья, будет хорошая экология, будет мощная, сильная страна. Благополучие, мира, любви, всем всем Yeah.